Глава 131. Духовные камни и духовный талисман. Еще более популярным методом было использование духовных камней как формы валюты в сделках между культиваторами, чтобы покупать и продавать товары. Как следует из названия, духовные камни являются типом камней, которые полны духовного ци. Сумма духовного ци накапливается в духовном камне и является огромной добавкой для культиваторов. Если культиватор подпитывается духовным ци от духовного камня в процессе практики навыка, его скорость культивации достигнет удивительного уровня. В конце концов, сбор рассеянного духовного ци, который культиватор будет поглощать, совершенно отличается от того чистого, утонченного духовного ци, находящегося прямо рядом с ним, которое он мог поглощать, когда хотел. Тем не менее, это был не главный эффект духовного камня. Самым полезным свойством духовного камня было его использование для магических техник и создания массива. Будет ли этот массив формирования высокого ранга и эффективным, все это зависит от эффективности используемого духовного камня. Хороший духовный камень не только гарантирует успех массива, но также резко увеличит его мощность. Тем не менее, количество духовных камней, используемых для магических техник, намного превышало полезность массива в формации. Это происходило потому, что совершенствующийся должен был полагаться на свою собственную силу магической культивации, чтобы определить эффективность магической техники, которую он хотел выполнить. Так как было почти невозможно полагаться на себя и использовать магическую технику высокого класса, духовные камни стали лучшим объектом для усиления мощности. И если культиватор использует очень мощное магическое заклинание, держа духовный камень в руке, духовная ци внутри духовного камня будет постоянно пополнять потерю культиватора в магической силе во время магического действия. Таким образом, было возможно использовать магические методы, которые культиватор изначально не мог использовать. Таким образом, духовные камни стали наилучшим вариантом для культиваторов, чтобы одержать верх и выиграть со слабой позиции. Они были также лучшим восстановлением силы после того, как она была в значительной степени истощена, что приводило к увеличению их шансов на выживание во время боя не по дням, а по часам. У духовных камней есть множество применений и удивительных эффектов, как и у каменной розы. Но из-за огромного потребления духовных камней, наряду с их чрезмерной эксплуатацией и непрерывного снижения их рудных жил, они постепенно стали драгоценным предметом роскоши в сегодняшнем мире культиваторов. Короче говоря, они стали оптимальной гарантией для культиваторов во всех сделках. Кроме того, существует утвержденная классификация духовных камней. Духовные камни делятся на 4 класса в зависимости от количества духовной ци, которую они содержат. 4 вида, состоящие из низкосортного духовного камня среднего класса, высокосортного духовного камня и духовного камня ультрауровня. Кроме того, в соответствии с другой классификацией духовных камней, они также могут быть разделены на 5 элементов: металл, дерево, вода, земля и огонь. Кроме того, существуют также более редкие, такие как ветер и гром. Но эти духовные камни были очень редки. Хань Ли не обладал такими ценными предметами, как духовные камни. Он признал, что у него не было каких-либо товаров для обмена. Поэтому с самого начала он имел намерение по расширению горизонта, поэтому он смотрел вокруг без каких-либо ограничений и продолжал свой путь. Несмотря на то, что снаружи Хань Ли казался равнодушным и спокойным, товары заставили его сильно завидовать. Даже обычная белая бумага-талисман становилась предметом его внимания. Несмотря на то, что этот объект был очень распространенным явлением, что в настоящее время это было то, в чем Хань Ли нуждался больше всего. Несмотря на то, что Хань Ли пока не разбирался в уровнях и классах талисманов и не мог оценить качество этого, он знал, что с его нынешней силой простой низкосортной бумаги талисмана определенно будет достаточно для него, чтобы полностью выполнить команду блокирующего душу талисмана. Поэтому, если бы он приобрел немного бумаги талисманов, он сразу же мог бы использовать еще один тип магического заклинания, мгновенно увеличивая свою силу. Конечно, кроме бумаги талисмана, было богатое разнообразие духовных талисманов, таких как громоогненный талисман, талисман огненный дракон и огромный талисман силы. Все это искушало Хань Ли. Пока Хань Ли стоял перед витриной неприглядного поставщика, он увидел духовный талисман, который был точно такой же, как и талисман из даосской бумаги, который создал золотой барьер. Рядом с ним висела вывеска «Защитный талисман», металл среднего класса, оборонительный духовный талисман, стоит 9 низкосортных духовных камней. Хань Ли уже был во многих торговых киосках,
поэтому он понимал цену на эту бумагу даосского талисмана. Один низкосортный духовный камень мог бы оплатить дюжину элементарной низкосортной простой белой бумаги талисмана. Но полностью очищенные элементарные низкосортные бумажные талисманы, в зависимости от различных типов магического заклинания, продавались отдельно за две части низкосортных духовных камней. Что касается элементарного духовного талисмана среднего класса, за него могли дать от 6 до 10 духовных камней. Кроме того, оборонительный духовный талисман были более дорогими, чем нападающий духовный талисман. У Хань Ли был подобный объект, поэтому он все понимал. После тщательного анализа защитных талисманов, Хань Ли обнаружил талисман с духовным ци гораздо большим, чем у того, который он держал у своей груди. Было ясно, что новый продукт, который еще не был использован, мог быть куплен лишь за 3 таких талисмана. Придя к такому выводу, Хань Ли горько рассмеялся. Казалось, что среди культиваторов он был нищим. Он не сдержался и дотронулся до предмета на груди. Внезапно он вздрогнул, когда вспомнил, что у него был духовный талисман с изображением маленького меча. Несмотря на то, что он до сих пор не знал имени талисмана, Хань Ли считал, что этот талисман стоил больше, чем защитный талисман. Когда он подумал об этом, Хань Ли начал уделять пристальное внимание каждому поставщику, пытаясь увидеть, продается ли там такая же даосская бумага-талисман с изображением маленького меча. К сожалению, после того, как он обошел очень много киосков, он так и не увидел подобной вещи. Вместо этого, в районе с 5-6 культиваторами Хань Ли нашел одного, продающего элементарный полноценный духовный талисман. Вывеска рядом с духом талисмана писал: «Парящий небесный талисман, ветер, элементарный высокосортный летающего типа духовный талисман, цена 30 низкосортных духовных камней или обмен на консолидацию типа таблетки равной ценности». В тот момент, когда Хань Ли увидел вывеску, его сердце вздрогнуло. Обойдя столько киосков, это был первый элементарный полноценный духовный талисман, который видел Хань Ли. Он не мог не рассматривать его внимательно. Как и следовало ожидать, духовный ци этого талисмана значительно отличался от всех остальных. Обратясь к человеку с лошадиным лицом, он не сдержался и спросил, готовы обменять на 20 духовных камней. Владелец ларька был способным и энергичным парнем. Он указал на вывеску и больше не обращал внимания на человека. Это всего лишь летающего типа талисман. Это даже не наступательный или оборонительный духовный талисман. 20 штук больше, чем достаточно, человек с лошадиным лицом сделал недовольное замечание. Если бы это было действительно наступательный или оборонительный духовный талисман, вы думаете, я бы довольствовался только 30. Если у вас нет 50, я даже не буду дать вам посмотреть. Если вы хотите воспользоваться кем-то, идите в другие места. Я вас здесь не держу. Юнец холодно сказал. Но в тот момент, когда он открыл рот, он заставил человека с лошадиным лицом зардеться. Молодец. Я Цинь Елин Еба, вас запомню. После того, как закончится этот сбор, давайте сравним навыки друг с другом. Огромный человек с лошадиным лицом раздраженно сказал. Цинь Елин. Сначала Хань Ли был счастлив, смотря в сторону, но после того, как внезапно услышал название этого места, он встревожился. Разве это не родина карлика, которого я убил? Я должен еще быть осторожным с этим огромным человеком, который утверждает, что он из клана Е. Не раздумывая, Хань Ли отступил назад на несколько шагов, спокойно покинул площадку и пошел к следующему поставщику. Но он уже видел на вывеске, что в качестве обмена требуется гранула. Хань Ли вспомнил, что у него еще много незавершенных гранул желтого дракона и гранул золотой сущности, но он не знал, те ли это таблетки, которые пригодны к обмену. Когда станет меньше людей, он подойдет и спросит. Если ему повезет, он имел бы некоторый капитал и смог обменять его на необходимые предметы. После того, как Хань Ли подумал об этом, он повернул голову, чтобы взглянуть на киоск юноши, и обнаружил, что Еба ушел куда-то. Среди оставшихся людей был еще один человек, который выловил бутылку и передал ее юноше. Юноша открыл бутылку и понюхал немного, но покачал головой и вернул бутылку владельцу. Владелец бутылки стоял с лицом, полным сожаления. Остальные, казалось, собрались вместе с этим человеком, а затем ушли. В настоящее время никого не было в этом месте. Видя это, Хань Ли обрадовался и вернулся.
Когда юноша увидел Ханьли, он растерянно улыбнулся, явно признавая человека, который уже был здесь. Ханьли не обратил внимания, что юноша засмеялся и сказал: «У меня есть 2 типа таблеток. Можем ли мы проверить, подходят ли они для вашего запроса?» После разговора он вынул 2 небольшие фарфоровые бутылки, зеленую и синюю, и поставил их перед юношей. Вместо того, чтобы говорить глупости, юноша протянул руку, чтобы взять фарфоровые бутылки, и открыл крышки одну за другой. Затем он поднес отверстие бутылки ближе к носу и крепко вдохнул запах каждой из бутылок. Затем его лицо выразило задумчивость. Юноша бормотал на некоторое время и не сразу пришел в себя. Вместо этого он осторожно оттолкнул фарфоровые бутылки в сторону Ханьли. «Что?» Ханьли моргнул и спросил. «Правду говоря, таблетки в обеих бутылках лучше, чем те, которые я видел от предыдущих нескольких людей. Но для меня этого все равно недостаточно». Юноша заколебался на мгновение, но он все равно покачал головой и отказался. Глава 132. Сбор урожая. Когда Ханьли услышал это, он был сильно разочарован, но это не удивило его. В конце концов, гранулы «Желтый дракон» и «Золотой сущности» были эликсирами. Для обычных людей это может быть чудо-лекарство, но для бессмертных культиваторов они не были такими ценными. Так как парень не поднял головы, Ханьли также не хотел быть многословным, поэтому он протянул руку, чтобы взять фарфоровые бутылки обратно. «Хотя этих лекарств действительно недостаточно, если у вас есть больше бутылок, я обменяюсь с вами». Юноша вдруг заговорил, глядя сочувственно. Услышав слова юноши, рука Ханьли, которой он тянулся, немедленно отдернулась. Он слегка рассмеялся. «Я сказал, что у меня есть только 2 бутылки». Ханьли говорил медленно, сузив глаза, поглядывая на парня. «У вас есть больше». Юноша был слегка удивлен, но он сразу же повеселел. «Конечно, но если вы хотите больше, я по-прежнему буду рассматривать вопрос о том, чтобы заключить эту сделку», уклончиво сказал Ханьли, так как он боялся, что парень захочет воспользоваться ситуацией. «Замечательно. Мне не нужно много, только 3 бутылки. Этого будет достаточно, чтобы позволить мне прорваться через узкое место в течение короткого периода времени». Юноша приободрился, став страстным, что сильно отличалось от его ранее холодной манеры поведения. И это неудивительно. Кто захочет расстаться с какой-либо таблеткой, которая была в состоянии повысить его усилия культивации? Там было недостаточно даже для одного человека. Это также являлось основной причиной, почему парень не обменялся талисманом полета в эти последние несколько дней. Гранулы «Желтый дракон» и «Золотой сущности» не считались первосортным духовным лекарством для бессмертных культиваторов, но благодаря их количеству этого было достаточно, чтобы позволить парню прорваться на 10-й уровень после того, как застрял на пике 9-го так надолго, тем самым коренным образом увеличивая его мощность. Тем не менее, только Ханьли, изгой, кто ел эти таблетки как простые закуски, мог позволить себе использовать их для обмена. Тем не менее, Ханьли был полностью осведомлен о причине, не подвергая свое богатство опасности. Ханьли не хотел, чтобы у парня сложилось впечатление, что он мог бы легко отдать огромное количество этих таблеток без каких-либо сожалений. Следовательно, Ханьли коснулся подбородка, делая вид, что ему очень жаль, а также, что он не хочет расставаться со своими вещами. «Это так? Разве это не слишком много? Я должен обменять все лекарства, что у меня есть». Ханьли специально тихо пробормотал. «Это не так уж много. В конце концов, это высокосортный духовный талисман. Подумайте об этом, если у вас будет этот духовный талисман, когда вы встретите любые опасности, вы сможете сразу же взлететь высоко в небо. Вы даже сможете лететь быстрее, чем большинство птиц. Это эквивалентно еще одному шансу на жизнь. Кроме того, до тех пор, пока духовная ци для талисмана не рассеется, он может быть использован повторно много раз. Это действительно полезный духовный талисман». Юноша увидел, как Ханьли собирается отдать все таблетки, поэтому он усиленно рекламировал преимущества своего парящего небесного талисмана, и на его лице расцвела улыбка, он боялся, что Ханьли передумает. «Если мы хотим произвести обмен, хорошо. Дайте мне дюжину этих бумажных талисманов, как бонус. Эту книгу тоже».
добавил Ханьли, когда увидел, что юноша действительно хотел получить его таблетки, поэтому он прямолинейно указал на десяток листков обычной белой бумаги и старой книги талисмана под названием «Руководство по основным заклинаниям». Парень был в шоке на мгновение, но когда он увидел, что Ханьли указал на бумагу талисман низкого сорта и книгу колдовства, которые было невозможно продать, он сразу же обрадовался и согласился. Так что Ханьли получил парящий небесный талисман, и ему даже удалось приобрести десяток листков бумаги талисмана, а также книгу заклинаний, на которую он положил глаз с самого начала. Ханьли листал старые книги. В книге были все виды самых основных элементарных заклинаний, в том числе 7-8 низкосортных магических техник и элементарного среднего класса земной техники. Другим бессмертным культиваторам такого рода книги никуда не годятся, но Ханьли они сделали очень довольным. Это потому, что Ханьли в настоящее время не хватало навыка в этих основных методах заклинаний. Даже несмотря на то, что в других киосках продавались руководства, которые были лучше и более полными, их цены были поразительными. Одно руководство под названием «Всесторонняя коллекция элементарных заклинаний 5 элементов» было оценено в 90 низкосортных духовных камней, а другое называлось «Фундаментальные заклинания водного талисмана», было оценено в 60 низкосортных духовных камней. Хотя все эти книги были толстыми и содержали больше методов заклинаний, сейчас Ханьли не мог их купить. После получения этих товаров Ханьли чувствовал себя немного уставшим и не в настроении, чтобы продолжать прогулку, так что он сразу вышел на площадь и направился в сторону павильона. Вскоре после ухода с площади Ханьли повернул голову, чтобы посмотреть, и обнаружил, что там стало еще больше людей. Казалось, что там было много таких ночных сов, как бессмертных культиваторов, которые предпочитают ночное время. Когда Ханьли приблизился к этим зданиям, похожим на замки, он обнаружил, что башни были построены с использованием чрезвычайно ценных пород дерева, павловнии и крупных кусков известняка. Мало того, на каждом этаже были вырезаны изображения драконов и феникса. Возможно, это была сдерживающая техника, упомянутая даосским священником Цинвэнь. Ханьли шел по кругу, и после того, как и он, наконец, нашел павильон, он подошел к нему. Но примерно в 3 метрах от места назначения Ханьли вдруг почувствовал, как он врезался во что-то, после чего невидимая огромная сила резко оттолкнула его и заставила его отступить далеко назад. Ханьли был поражен и взволнован. Оказалось, что было много вещей, которые он до сих пор не знает о мире культиваторов, и которые он отчаянно хотел узнать. Когда Ханьли подумал об этом, его сердце забилось быстрее. Он использовал технику глаза Бога и посмотрел в сторону небольшого здания. В конце концов, Ханьли увидел слабый слой зеленого света перед ним, преграждающий путь. Весь павильон был покрыт таким же зеленым светом, как будто огромная чаша покрывала его. Ханьли вышел вперед еще раз, протянул палец и слегка ткнул зеленый свет. Возникло мягкое и чрезвычайно эластичное ощущение. Ткнув немного сильнее, ему отозвалась слабая сила. Оборонная мощь зеленого света была достаточно эффективной. Так как Ханьли сумел понять влияние зеленого света, он прекратил расследование его. Он вынул талисман, который даосский священник Цинвэнь дал ему, и подошел ближе к свету. В конце концов, зеленый цветной свет-экран медленно растворился. Круглое отверстие вскоре появилось, чтобы дать Ханьли пройти. Ханьли держал талисман и направился прямиком к башне. В этот момент круглое отверстие медленно становилось все меньше, пока окончательно не закрылось полностью, возвращая световой экран к исходному виду. Башня в передней не считалась очень большой. Было только 2 этажа, и она была около 33 метров в высоту. Но там было много места, чтобы больше 10 людей могли там проживать. Ханьли улыбнулся и поднял ногу, чтобы войти в здание. При входе в зал 1-го этажа он увидел отличный квадратный стол на 8 персон, 10 деревянных стульев с простой и элегантной обивкой. Также там было несколько бессмертных культиваторов. Маленький буддийский монах Гуашань сидел на полу в углу зала с опущенной головой. Его глаза были закрыты, и он повторял санскрит, так как он был старшим монахом. Что же касается других людей, Ханьли не видел их раньше. Мастер Гуашань, даосский священник Цинвэнь, еще не вернулся. Вежливо спросил Ханьли, идя по направлению к буддийскому монаху. Маленький буддийский монах не обратил никакого внимания на Ханьли и продолжал бормотать какие-то слова, пока Ханьли не стал нетерпеливым в ожидании.
Буддийский монах открыл глаза и сказал Хань Ли с извинением: «Милостивый Хань, пожалуйста, не вините меня. Я читал Алмазную сутру до критической точки, так что я не смог ответить на ваш вопрос немедленно. Пожалуйста, не сердитесь на меня». Хань Ли услышал ответ буддийский монах и сухо рассмеялся. «Как это возможно? Больше всего я восхищаюсь сконцентрированными людьми». Услышав Хань Ли, маленький буддийский монах рассмеялся и сказал не спеша: «Даосский священник Цин Вэнь и другие в настоящее время ждут милостивого Хань на втором этаже. Они поручили мне сразу сказать вам идти вверх, как только я увижу вас. Похоже, что они ищут вас для некоторых вопросов». Хань Ли стал несколько помрачнел, когда услышал это. В самом деле, несмотря на то, что Хань Ли искали люди, этот маленький буддийский монах не только сразу не сказал Хань Ли об этом, он все еще продолжал быть медленным и многословным. В будущем лучше держаться подальше от такого типа людей, как этот маленький буддийский монах. Чем дальше, тем лучше. Хань Ли тихо выругался про себя, но его лицо оставалось неизменным, и он кивнул головой. Он шел по направлению к близлежащей лестнице в холл и направился на второй этаж. При входе на второй этаж Хань Ли увидел двух братьев Хэй Му и Хэй Цзинь, говорящих у лестницы. После того, как они увидели, что Хань Ли идет вверх, они быстро прекратили разговор и поприветствовали Хань Ли. «Брат Хань, даосский священник Цин Вэнь сейчас ждет вас в доме. Следуйте за нами». Лицо Хань Ли было спокойным, и он не произнес ни единого слова. Он последовал за двумя братьями и после 7-8 поворотов по коридору вошел в дом. В доме было много людей. Помимо буддийского монаха, здесь были все остальные. Были даже два незнакомца, которых Хань Ли не узнал. Одному из них было 16-17 лет, а другому было 21-22, это был толстяк со светлой кожей. Казалось, что эти двое были негодяями и являлись причиной головной боли даосского священника Цин Вэнь. «Брат Хань здесь. Быстрее садитесь». Даосский священник Цин Вэнь сказал Хань Ли и очень вежливо указал на стул рядом с ним. Хань Ли кивнул и сел. Эти два человека, Юньмэнь Равинь Цзючжи и Шитоу Вэлли Хуан Сиатянь, Цин Вэнь Цзиба указал на парня и толстяка и представил их Хань Ли. Глава 133. Воровские навыки. Хэй, я Ву Цзючжи. Как только я увидел брата, я ощутил знакомое чувство. Возможно, мы были дружны в прошлой жизни, и сейчас судьба снова свела нас. Давайте позже выпьем вина и станем побратимами. Как только даосский священник Цин Вэнь закончил говорить, этот счастливо улыбающийся парень вдруг снова кинулся к Хань Ли. Он протянул руку, чтобы крепко пожать руку Хань Ли и произнес речь с глубоко переживающим выражением лица. Хань Ли первоначально был в недоумении, но потом улыбнулся. «Это не значит, что мы не можем быть братьями, вы могли бы не дотрагиваться так до моего тела. Мои вкусы довольно обычны, у меня нет никакого интереса в красивых молодых парнях». Хань Ли сказал насмешливо с легкой улыбкой. Рука вдруг поднялась в воздух и двинулась к Хань Ли. Он схватил его за запястье быстро, как молния. Это запястье приближалось к куртке Хань Ли. Кхе-кхе. Это действительно странно. Как моя рука могла приблизиться к груди брата? Мне просто натерпелось приветствовать брата Хань, как только я видел его. Парень стоял в отдалении от Хань Ли. Сначала он покраснел от удивления, после закашлял и медленно убрал руку, как будто ничего не случилось. Хань Ли не имеет ни малейшего намерения удержать запястье юноши. Когда он захотел его убрать, Хань Ли добровольно отпустил. Тогда у Хань Ли возрос интерес к Ву Цзючжи. Он был, очевидно, культиватором, но использовал воровские навыки. Эти карманные кражи заинтересовали Хань Ли. Тем не менее, у него была превосходная техника. Другой культиватор, не Хань Ли, возможно, не заметил бы подвох. Конечно, довольно много людей в этой комнате уже пострадало от его выходки. Как только его посетила эта мысль, он услышал полный злорадства голос Ху Пингу. «Мальчику, ты встретил того, кто смог раскусить твои уловки. Брат Хань поймал вас с поличным. И после этого вы собираетесь продолжать хвастаться вашими воровскими навыками. Что? Молодой мастер доволен. Вы хотите, чтобы я украл у вас что-то? Что я еще не украл?
У вас нет ничего ценного. С чем вы вообще пришли на южную встречу? Ву Цзючжи жестко сказал, поджав губу. Что ты сказал, паршивец? Разве ты еще не погасил долг, который в последний раз украл у меня? Ху Пингу вдруг вскочила со стула с пепельным оттенком лица. Кроме того, бородатый мужчина, хотя он ничего и не сказал, сложил руки за спиной, пристально смотря на парня. Хань Ли позже выяснит, что этот Сюн Дали был на самом деле немой, и поэтому полагался на жену во всех делах. Довольно. Мы все культиваторы и должны поддерживать хорошие отношения. Вы двое, остыньте. Не спорьте больше. Когда даосский священник Цин Вэнь увидел это, он сморщил лоб. Однако после этих примирительных слов он торжественно сказал Цзючжи: «Брат У, я знаю ваши кражи только ради удовольствия, вы должны стараться отдавать похищенные вещи их владельцам каждый раз. Вы не должны иметь злого умысла. Однако если вы будете продолжать делать это, вы спровоцируете беду рано или поздно. Не все из ваших жертв просто к этому относятся. Если вы заденете кого-то из клана культиваторов, мы не сможем вам помочь. Вот почему вы должны пресекать эти шалости». Когда мальчик услышал проникновенные слова даосского священника Цин Вэнь, он не мог не смутиться. Он почесал затылок и сказал: «На самом деле на пути к Большой Южной долине я случайно приобрел воровские навыки. Я нашел это забавным и поэтому подсознательно впитал эти знания. Однако так как это брат Хань обнаружил шалость, теперь мне будет сложно обманывать других. Вот почему я решил больше не применять эти навыки». Когда даосский священник услышал слова подростка, его лицо выразило радость. Талант брата Ву весьма выдающийся. В этом возрасте он уже обрел навык 8-го уровня. Он истинный гений среди нас культиваторов. Лучше ему и вести себя подобающе. Этот маленький брат оправдает ожидания даосского жреца Цин Вэнь. Я прошу каждого проследить за мной в будущем. Ву Цзючжи обратился к каждому по отдельности. После этого ненависть к нему исчезла. Хотя лицо Ху Пингу все еще было сердитым, но уже не таким, как раньше. Похоже, она неохотно приняла его доброжелательность. Даосский священник Цин Вэнь повернул голову к Хань Ли и сказал с улыбкой: «Я не думал, что брат Хань, который только что присоединился к нам немедленно исполнит такую большую услугу. Этот скромный даосский священник хотел бы поблагодарить вас». Хань Ли слегка улыбнулся и мягким голосом произнес: «Что же я сделал?» Именно даосский священник и уладил полностью это дело. Даосский священник покачал головой с улыбкой и не говорил дальше. Однако в тот момент послышался голос: «Даосский священник, зачем вы нас всех созвали? Почему этот буддийский монах не присоединяется к нам?» Оказалось, что эти слова были произнесены светлокожим толстяком. Однако этот человек был на самом деле достаточно квалифицирован, чтобы говорить с Цин Вэнь в этой манере. Хань Ли было уже давно известно, что среди них толстяк обладал наибольшей магической силой, более глубокой, чем Цин Вэнь. Вот почему никто не смел оспорить грубые слова толстяка. Даже Ву Цзючжи сохранил невозмутимость. Кажется, этот мир культиваторов точно такой же, как и светский. Только те, кто обладает силой, будут уважаемы. Хань Ли подумал, увидев эту ситуацию. Хе-хе. Брат Хуань довольно тревожный человек. Очень хорошо, этот скромный даосец назовет причину, по которой он созвал всех вас здесь. Цин Вэнь замахал хлыстом и сказал без малейших следов гнева: «Большая южная встреча уже наполовину прошла. Она будет завершена в течение 10 дней. Не должны ли все завершить свои дела? Если вы хотите установить торговую лавку поставщика, то было бы лучше, если мы сделаем это вместе. Именно поэтому я обратился ко всем вас. Что касается мастера Гуашань, он уже закончил обмен предметов, которые он принес. Поэтому ему не нужно участвовать в этой дискуссии. Так вот оно что. Мне действительно нужно обменять некоторые предметы на несколько духовных камней и купить другие вещи». Люди в зале начали перешептываться. После оживленной дискуссии все, кроме Хань Ли, выразили интерес к созданию лавки на следующий день. «Брат Хань не желает участвовать?» — спросил Цзючжи, немного пораженно. Остальные также оглянулись на Хань Ли с сомнением. «Я просто уже получил все, что нужно.
Прошлой ночью я случайно встретил несколько соответствующих клиентов и, обменявшись с ними, полностью покончил со всеми делами. Вот почему я не собираюсь участвовать с вами. Со спокойным взглядом разъяснил Ханли. Так что оно так. Вам действительно не нужно возиться с нами. Брату Хану действительно повезло закончить обмен почти сразу, как только он прибыл. Ху Пингу сказала немного с завистью. Остальные тоже имели завистливый вид, вам действительно повезло. После того, как Ханли услышал это, он улыбнулся и не говорил дальше. Даосский священник Цин Вэнь увидел, что деловые переговоры были завершены. Он радостно встал и сказал: «Мы все должны хорошо отдохнуть сегодня и завтра проснуться полными сил. Я надеюсь, что вы получите хорошую прибыль». После того, как все услышали это, они улыбнулись и ушли. Вдруг даосский священник Цин Вэнь, казалось, что-то вспомнил. Внезапно он стал серьезным, и он сказал всем: «Кстати, после большой южной встречи все не должны разбрестись кто куда. Я слышал, что после того, как последние несколько больших южных встреч завершились, несколько изгоев-культиваторов таких, как мы, бесследно исчезли. Было бы лучше быть немного более осторожными. Можно предположить, что все захотят принять участие в Великой Ассамблее Вознесения. Все должны оставаться вместе для большей безопасности». После того, как все услышали слова даосского священника о пропавших изгоях-культиваторах, лицо Ху Пингу побледнело. Изгои-культиваторы Хун Лянь и Ву Цзючжи были сбиты с толку. Толстяк Хуан Сятянь фыркнул холодно с мрачным выражением лица. «Верно. Братья одобряют слова даосского жреца Цин Вэнь. Лучше оставаться вместе, как группа. Мы, супружеская пара, согласны». Ответы были согласованы. Казалось, что им было страшно. Глава 134. Великая Ассамблея Вознесения Бессмертных. Сейчас не время, чтобы говорить об Ассамблее Вознесения. Тема, которую мы должны обсуждать прямо сейчас, это вопрос о наших соучениках, пропадающих без вести, сказала Ху Пингу молодому парню несколько обиженно. Это не проблема. Объясните все брату Ву. Возможно, кому-то еще здесь неясны детали о Бессмертной Ассамблее Вознесения. Сказал даосский священник Цин Вэнь с улыбкой, но Ханли чувствовал, что он намеренно глядел именно на него. Сердце Ханли дрожало от страха, как даосский священник Цин Вэнь увидел что-то. Ханли старался изо всех сил, чтобы скрыть характеристики нового бессмертного культиватора и даже зайти так далеко, чтобы избежать столкновения с определенными людьми. Но в то время казалось, что он все еще не мог быть скрыться от глаз этих определенных людей. Глаза этого даосского жреца Цин Вэнь Цзиба были определенно очень зоркими. Так как даосский священник Цин Вэнь Цзиба сказал это, я лучше подробно все объясню брату Ву. Видя это, духи Хэйму упал духом, и он выглядел, как будто у него было много что сказать. Так что все вернулись на свои первоначальные места, кроме толстяка Хуана Сятяня. Я уже знаю о Великой Бессмертной Ассамблее Вознесения. Я вернусь, чтобы отдохнуть, а вы, ребята, продолжайте. Толстяк сказал с холодным выражением лица. Он не стал ждать кого-то еще, чтобы поговорить, и вышел из дома, оставив дом, полный людей, глядящих друг на друга в смятении. Никто не должен обижаться. Искусство культивации брата Хуана является немного странным, и он относительно пристрастился спать. Он не намеренно относится к людям так холодно. Цин Вэнь, с безукоризненными манерами, поспешно оправдал Хуан Сятяня. Большинство людей в комнате, кто слышал это, горько рассмеялись. Обижаться? Кто посмел обижаться? Этот человек был сильным, который имел больше магической силы, чем даосский священник. Атмосфера в комнате стала несколько неловкой. «Брат Хэйму, пожалуйста, продолжайте». Ву Цзючжи нарушил молчание. Хэйму услышал и рассмеялся, а затем продолжил говорить. Когда мы говорим о Великой Бессмертной Ассамблее Вознесения, необходимо отметить медикаменты заложения фундамента, таблетки, которые заставляют культиваторов всех уровней сходить с ума. Как оказалось, если бессмертный культиватор войдет в стадию заложения фундамента и станет частью истинного мира культиваторов, помимо улучшения его культивации 7-го уровня заложения фундамента, ему по-прежнему необходимо принимать духовное лекарство, медикаменты заложения фундамента, что только крупные секты могли себе производить.
Только тогда появляется надежда прорваться в этой области и добиться успеха в стадию заложения фундамента. Это способствовало названию гранулы заложения фундамента, гранула бессмертного вознесения, которая заставляет бессмертных культиваторов сходить с ума. Даже в крупных кланах бессмертных культиваторов гранулы заложения фундамента были в крайнем дефиците. Поскольку сырье для изготовления гранулы заложения фундамента было чрезвычайно трудно найти, даже если секты культиваторов будут сотрудничать в поиске этого сырья, они смогут произвести лишь ничтожную 1000 штук за 10 лет. Но даже если все эти таблетки разделить поровну между каждым кланом, то все равно не было никакого способа, чтобы удовлетворить их потребности. В результате медикаменты для стадии заложения фундамента никогда не появлялся вне мира культиваторов. Тем не менее, в мире культиваторов всего государства Юэ было еще много существующих культиваторов, которые не практиковали свои методы культивации до достижения 7-го слоя. Эти люди срочно нуждались в грануле заложения фундамента, чтобы прорваться на этот уровень. Таким образом, с одной стороны, из-за нехватки таблеток заложения фундамента, большие секты монополизировали таблетки. С другой стороны, существует большое число изгоев бессмертных культиваторов, которые нуждались в гранулах, но не могли ничего найти во внешнем мире. Это возбуждало вражду между кланами культиваторов и изгоями-культиваторами. Те, кто состояли в больших кланах культиваторов, знали о проблеме, но ничего не могли с этим поделать. В конце концов, заложение фундамента выделял для них определенное количество таблеток, и они не могли делиться ими с кем-то еще, но нет в мире проблем, которые нельзя решить. В конце концов появился гений, который решил и эту. Неожиданно у него появилась идея. Каждый раз кланы культиваторов должны выбирать изгоев-культиваторов, позволять им вступать в свой клан и давать им таблетку. Таким образом, вопрос был решен. Это также устранило недовольство мелких бессмертных культиваторов. В конце концов, кто будет недоволен возможностью присоединиться к одному из главных кланов культиваторов, как могли культиваторы-изгои недовольствоваться этим? Кланы могли даже выбрать учеников, которых считали незаурядными. Это было действительно хорошим решением, которое может удовлетворить всех. Но метод отбора должен быть справедливым и строгим, чтобы предотвратить любые споры, вызывающие сплетни. Если нет, то возникнет противоположный эффект. Таким образом, секты новичков и заставляли их биться между собой до смерти за право вступить в клан. Каждая из 7 великих сект выбирала 10 учеников и давала им 10 таблеток заложения фундамента. Естественно, они установили возрастные ограничения. Любой старше 40 лет не может вступить в клан. Несмотря на то, что эти люди могут иметь хорошие способности, их будущие перспективы в культивировании были слабыми. Так и возникла Великая Бессмертная Ассамблея Вознесения. Большинство людей, которые побеждали на арене, обладали глубокой магической силой, а также талантом, превосходящим других, что приносило сектам культиваторов прекрасных учеников. Все жалобы остальных бессмертных культиваторы исчезли после создания этой Великой Ассамблеи. Все их внимание было сосредоточено на возможности один раз в 10 лет совершить большой прорыв. Итак, Великая Бессмертная Ассамблея была создана. И каждый раз, когда там появлялось 70 счастливых победителей, они становились учениками 7 великих кланов, заставляя других бессмертных культиваторов бороться еще более неистово. В конце концов, почти все из бессмертных культиваторов, которые были соответствующего возраста и находились в стадии конденсации ЦИ, чувствовали, что они ничем не слабее своих сверстников. Они изо всех сил и пытались несколько раз сражаться на арене, надеясь получить неожиданный успех и превратиться из карпа в дракона. Но на этой арене было не так легко победить, так как магия не так легко поддается этим второсортным бессмертным культиваторам. Каждая схватка приводила к жертвам, что также создавало сильную злобу среди претендентов. Хэй Му говорил об этом полдня. Цуй Цзючжи, который слушал с большим интересом, много узнал. Хань Ли, который сидел рядом и слушал, получил еще больше пользы от этой лекции и обрел более глубокое понимание мира культиваторов. Если бы я смог добиться успеха, я бы также имел возможность стать учеником крупной секты. После прослушивания лицо Ву Цзючжи было полно тоски. Размечтались. С вашим уровнем вы бы сразу погибли. Ху Пингу рассмеялась, когда она услышала слова Ву Цзючжи. Ах, почему я не могу это сделать? Даже хотя мое искусство культивации находится на 8 уровне, у меня нет квалификации, чтобы попасть на арену и сражаться. На этот раз Ву Цзючжи не сердился,
а просто спрашивал у Хупингу. Хупингу была несколько шокирована, но после этого, немного поколебавшись, она сказала: «Ву, парень, вы знаете, какие люди были победителями прошлого года? А сколько культиваторов, которые были с такими же силами и уровнем, как и вы, были ранены или убиты? Я надеюсь, что госпожа Ху будет так добра, чтобы ответить мне», — сказал довольно искренне Ву Цзючжи. «Я была свидетелем всех боев предыдущей ассамблеи Вознесения, и у меня есть опасения, когда я думаю об этом». Это было как будто Хупингу вспомнила что-то очень страшное, так как ее цвет лица побледнел. Когда ее бородатый муж увидел это, он сразу же положил руку ей на плечо, чтобы успокоить ее. Хупингу повернула голову и с любовью посмотрела на мужа, ее цвет лица улучшился. «Мы оба не хотим участвовать в открытом турнире, только смотреть. Мы готовы остаться в конденсации ЦИ навсегда. Так как у вас все еще есть амбициозные цели, то позвольте мне рассказать вам некоторые жестокие аспекты турнира. В противном случае, вы умрете, даже не зная, что с вами произошло», — равнодушно сказала Хупингу. Глава 135. Пугающие новости. До регистрации в конкурсе нужно достигнуть 7-го уровня культивации 5 элементов. Это минимальное требование, чтобы принять гранулу заложения фундамента. Во-вторых, возраст участника должен быть меньше 40 лет. Те, кто старше этого возраста, не должны даже думать о том, чтобы проскочить, потому что отвечающие за регистрацию обладают способностью проверить возраст каждого. Пока соблюдены эти два условия, любой желающий может зарегистрироваться. Там нет других ограничений. Однако в итоге эти открытые одиночные турниры ликвидации становятся еще более отчаянными. Вы думаете, что много людей здесь в Большой Южной долине обычные? Большинство из тех, кто здесь находится, на самом деле пришли сюда ради Великой Ассамблеи Вознесения. Следует знать, что Большая Южная встреча была изначально встречей для местных молодых культиваторов провинции Лан. На встречах в предыдущие годы присутствовало несколько сотен человек. Только взгляните. В настоящее время в долине насчитывается, по крайней мере, 1000 человек. Кроме того, люди из дальних регионов прибудут в течение последних нескольких дней. Поэтому Большая Южная встреча пройдет на самом высоком уровне. Эти люди являются причиной, почему мы пришли на Большую Южную встречу так рано. С одной стороны, мы хотели бы обменяться на необходимые товары. С другой стороны, как можно было не воспользоваться этой возможностью? Во-первых, можно пронаблюдать потенциальных противников в Бессмертной Ассамблее Вознесения. Хорошо знать не только себя, но и своих врагов. Хупингу добавила с горькой улыбкой. Когда Ву Цзючжи услышал это, цвет его лица сильно изменился, и он сказал: «По словам госпожи Ху, в долине есть специалисты, которые достигли 10-го уровня в своей технике. Будут ли они также участвовать в Бессмертной Ассамблее Вознесения? Как с ними возможно конкурировать? Разве культиваторы с более низким уровнем не идут прямиком навстречу со смертью? В этом нельзя быть уверенным. Кто сказал, что эксперты более высокого уровня всегда побеждают тех, кто обладает более низким? Даже если их магическая сила немного слабее, они могут использовать очень мощный магический талисман или использовать какой-то грозный магический инструмент, чтобы победить людей с большей магической силой. Из тех, кто изначально вошел в комнату, Хэйчжин вдруг смело заявил, шокировав всех в комнате. Это правильно, слова Хэйчжина имеют смысл. В войне культиваторов уровень магической силы не является самым важным фактором. Наиболее важным является их способность контроля своей магической силы и гибкость ее использования, а также власть, которую они могут извлечь из предметов, которыми они обладают. Даосский священник Цин Вэньцзиба сказал, полностью согласившись. Слова Хэйчжина и даосского жреца Цин Вэньцзиба действительно должны содержать некоторую правду, в противном случае на это собрание Великой Бессмертной Ассамблеи не пришло бы столько культиваторов. Они бы сразу сделали вывод из глубины их магической силы. Хупингу улыбнулась. Выслушав слова Хэйчжин и других, Ву Цзючжи все еще не был доволен. Со сдвинутыми бровями и с лицом на грани слез он беспрерывно бормотал грозные магические инструменты. Мощные магические талисманы. Хупингу не замечала состояния Ву Цзючжи, но вместо этого продолжила, сказав: «Поскольку здесь слишком много людей,
участвующих в ликвидации одного турнира, проведется 7 этапов в Бессмертной Ассамблее Вознесения, представляющих 7 великих сект культиваторов государства Юэ. Тот, кто хочет стать учеником этой секты, может выйти на сцену для борьбы. Отбор для битвы использует политику мгновенного выигрыша. 2 человека будут бороться, победитель перейдет на следующий этап, а проигравший будет немедленно устранен. Потом следующие 2 человека вступают в бой. Это будет продолжаться, пока все не сразятся по одному разу. Тогда они начнут следующий этап конкурса, который будет продолжаться, пока не останется финальная десятка. Эти 10 культиваторов станут учениками сект культиваторов и не должны будут участвовать в очень жесткой конкуренции секты, чтобы получить квалификацию и гранулы заложения фундамента. Можно сказать, что достигнут небес за один шаг. Такова система Бессмертной Ассамблеи Вознесения. Тем не менее, это не так просто, как я уже говорила. На самом деле, все это просто неописуемо. После того, как Хупингу сказала это, она испустила скорбный вздох. Я помню, что в боях с последнего соревнования было 19 культиваторов 10 уровня, которые умерли. Даже эксперты 11 уровня пали в бою. Что касается погибших культиваторов 9 и 8 слоя, их было гораздо больше по количеству. Не менее 100 умерло. В конце концов, в заключительных нескольких раундах не было бы ни одного человека, который бы легко отказаться от своего пути, чтобы стать драконом. Число погибших и раненых было огромно. Сказав это, Хупингу погрустнела. Даже культиваторы 11 уровня должны принимать участие в боях. Я слышал, как люди говорили, что секты культиваторов добровольно рекрутируют эти выдающиеся таланты. Почему эти люди должны бороться в битве, как будто от этого зависит их жизнь? Женский голос вдруг заговорил. Обычно молчащая молодая женщина, изгой Хун Лянь, произнесла. Когда Хупингу услышала ее слова, она улыбнулась. У меня тот же вопрос, как у младшей сестры Хун Лянь, и я задаюсь им уже год. Я была полностью озадачена. Но после я встретила старейшину, который был таким же изгоем, как мы. Его объяснение позволило мне понять, почему. Брат Ву и брат Хань, кажется, у вас тоже есть этот вопрос. Не только они не понимают. Мы, 2 брата, тоже не понимаем. Гении 10 уровня имеют дорожку, по которой они не хотят идти. Почему они хотят рисковать? Это может вызвать смерть. Хэй Му нахмурился в замешательстве. Я вижу, даосский священник Цин Вэнь спокоен. Вероятно, он знал это. Может, объясните нам? Хупингу усмехнулся несколько раз и обратился с вопросом к даосскому священнику. Это несколько удивило даосского священника Цин Вэнь. Побормотав что-то мгновение, он сказал, на самом деле, эти двое были из кланов культиваторов. Их 11 уровень был результатом потребления множества таблеток. Он покачал головой, как бы не одобряя этот метод. Является ли потребление медицинских таблеток для повышения уровня ненормальным? Они по-прежнему должны быть в состоянии присоединиться к секте культиваторов. Ву Цзючжи широко раскрыл глаза. Брат Ву забыл одну вещь. Тех, кто старше 40 и достиг 11 уровня культивации, можно считать гениями, но эти древние великие секты рассматривают их лишь как посредственных культиваторов. Они едва квалифицированы, чтобы войти в секту в качестве запасного ученика. В противном случае, эти люди вошли бы в крупные секты культивации раньше, когда они были моложе, в качестве официальных учеников. Просто члены клана чувствовали, что, будучи в состоянии едва войти в секту культивации, у них не будет никаких перспектив в будущем. Таким образом, они договорились не конкурировать с более талантливыми учениками, чем они сами, чтобы получить гранулы заложения фундамента и просто остаться закрытыми дверями для культивации. Несколько десятков лет спустя они бы просто вышли на Бессмертную Ассамблею Вознесения, удивив мир одним подвигом, и сразу приобрел квалификацию, чтобы получить пилюлю заложения фундамента. Тем не менее, их клан не ожидал, что двое с одним и тем же планом случайно встретят друг друга, в результате чего произойдет взаимное уничтожение. Если бы не это, их план, конечно же, был бы выполнен. В то время, как даосский священник Цин Вэнь говорил это, он беспрерывно вздыхал. Все внимательно слушали его. Недавние бои Бессмертной Ассамблеи Вознесения стали более жестокими и интенсивными. Эксперты 11 и 10 уровня, невиданные ранее, появились один за другим.
Хэйму пробормотал про себя. Хунлянь и Ву Цзючжи были шокированы. Было ясно, что эта информация сильно удивила их. Подумайте об этом. С одной стороны, есть большие специалисты, тщательно воспитанные и полностью вооруженные из кланов культиваторов. С другой стороны, у нас есть нищие изгои-культиваторы. Как вы думаете, у изгоев-культиваторов больше шансов на успех? Выражение Хупингу было непроницаемым. Согласно тому, что было сказано, эти секты-культиваторы получат учеников, которых они проведут через Великую Бессмертную Ассамблею Вознесения. Должны ли мы давать пощечину по собственному лицу, чтобы выглядеть более эффектно? Хань Ли погладил его нос, казалось бы, погруженный в свои мысли. Брат Хань не прав. В этом мире какие 3 очень красивые части? Обладать 2 частями уже хорошо. Хупингу бросила взгляд на Хэйму, заставив его слегка покраснеть. Может быть, мы, изгои-культиваторы, действительно уступаем ученикам кланов культиваторов? Даже те остатки от сект культиваторов гораздо сильнее, чем мы. Хотя я не хочу, чтобы признавать, что шансы мастера, выходящего из нас, изгоев-культиваторов, гораздо ниже, чем от кланов культиваторов. Не говоря уже о том, что все наши силы и ресурсы не могут быть сопоставлены. Очень сложно все это сравнивать. Добавил даосский священник Цин Вэнь несколько печально. Я также слышал от друга, что, даже если бы мы, случайно, станем учениками секты культиваторов и употребим гранулу заложения фундамента, число тех, кто будет успешен в достижении заложения фундамента, будет слишком низким. Удрученно сказал Хэйму. Достаточно, не нужно падать духом. Мы все еще молоды. Если мы потерпим неудачу на сей раз, у нас еще будет возможность через 10 лет. Возможно, в будущем мы вступим в клан культиваторов как ученики. На данный момент давайте поговорим о том, как мы будем собираться вместе после встречи. После того, как даосский священник Цин Вэнь выпустил пар, он сменил тему. Нечего и говорить. Я останусь с вами. Услышав о том, как удивительны люди мира бессмертных культиваторов, я действительно не посмел бы путешествовать самостоятельно. Даосский священник Цин Вэнь беспомощно покачал головой и посмотрел в сторону изгоя Хунлянь.